Are you ready, fellas? Я считаю, что в любом деле, как бы, неважно, там танцуешь, ты рисуешь, должна каждая мелочь должна быть дотошной в любом движении, в любом деле. Я считаю, что если вы делаете какой-то элемент, и важно с него красиво выйти дальше, потому что просто там, как говорится, тупо сделать там несколько элементов, не то. Смотрите, что можно сделать дальше с этого положения. Просто красиво. Все просто, как бы, ничего лишнего. Вот как это делать. Я делаю замок, раскрываюсь, нажимаюсь. Понятно? То есть, как бы...